Сьогодні я думаю, що в нас виходить такий комплексний випуск. Ми на насіневому заводі компанія АТК і ще покажемо вам посольовий завод як я обіцяла. Отож, як завжди, не забувайте підписуватися на канал, щоб не загубити. І, до речі, до речі, ми з гостям на нашому заводі на огляді. Ну, я думаю, що вам буде ще цікавіше подивитися. Тож, такий комплексний комбінований випуск з гостем, Приємного перегляду. Поїхали! Ну що, ми знаходимося на сім'яному заводі. на нашем семенном заводе э, компании АТК, а, где мы э, можем перерабатывать э, любую из культур, ну, делая здесь э, семенной материал. А, что? Дима, а с какой мощностью? До 10 тонн в час. Опять же, смотря с какой культурой мы имеем дело и смотря какая э, частота входящего продукта. Все зависит от того, что к нам поступает и что мы хотим получить. Это ну, тоже очень это важно. Здесь это соя? Соя, да. Это соя. А так мы работаем и с пшеницей, житом, с соей, кукурузой, можем работать с, с любой культурой. Здесь просто оно меняется тип машин, выбирается, потому что по маршруту можно выбить ну, любой из маршрут. А, не для каждой культуры нужны определенные машины. Да? А, и меняются просто решеты и настройки самих машин. У нас как раз не а два. Раз не два. А, ты запустил этот завод? А, уже 16-й год пошел. Лет, да? 16 лет уже. Раз мы уже здесь, это и есть наша операторская, угу. откуда управляется ну, практически э, весь завод. А отсюда можно запустить э, любую из машин, выбрать любую э, любой из маршрутов, увидеть любую аварию, которая произошла ну, на данном заводе, на данном объекте. Пойдемте. А сколько людей работает? А, если мы делаем болванку, я расскажу, что это такое, то необходимо только 4 человека. Это в том числе и карчик. Ну, плюс две девочки-уборщицы, э, которые с утками, ну, тоже все это убирают, Знаешь, моют, что, мы постоянно что, вымывают. Что, вот этому заводу 16. Смотри, видишь, вот что происходит. Вот это вот, что у нас, первая машина, да, получается? Первая машина грубой очистки. При помощи ее э, мы можем убирать крупную примесь. Это кочерыжки, солому, паучков там и тому подобное. Все, что, ну, крупное, легкое, вот мы можем убирать э, при помощи первой машины. Решетного типа плюс еще воздухом. Но перед тем, какой продукт попадает в эту машину, он еще проходит через металлоотборник сверху. Мало ли что отпало от комбайна. Ну, я так грубо говорю, или с А После машины грубой очистки вся продукция идет на мультиочистную машину. При помощи ее мы можем отделить культуру от культуры в свою половинку. А более такую тщательную, тонкую очистку можем Дальше. сделать. Дальше уже, да, обязательно у нас используется э, Z-Nori для более бережной э, транспортировки нашего продукта. А идилов сможете в пшенице Уверен, что да. Да? На 100%, на 100 уверен, что а да. А ячмень в пшенице, что хочешь? Можно. А он же как раз и размером а, отличается. Можно, ну, При помощи Элишер. А это... Были? Это Были. Бекхол, тогда... Были. А, в жите пшеницу мы отделяли несколько рукавов это для это чего? Отходы. а это уже отходы а чего это нет? выход отходов а чего ну потому что там с разных точек э, идет выход ну, потом и можем, да так как мы это семенной завод и здесь э, мы только вытаскиваем э, с нашего продукта конфетку сырья, конфетку да, для семенного материала то все остальное это тоже это же не простой отход это дальше как ну просто как товарный продукт, он у нас идет в отдельный э, транспортер, который э, забирает э, все эти зерноотходы со всех этих машин. И при помощи нори еще одного транспортера под, крышкой, он, под крышей он направляет в бункер для зерноотходов, который находится у нас снаружи. То есть чистая в этом норе, грязная по да, да, да. И опять же, это чистое идет на дальнейшую обработку, куда я, смотря куда мы его направили. Потому что, к примеру, но для сои трейера не нужны, да, то мы можем это обойти. Для пшеницы сжито ну, обязательно ну, три стоит. А калибратор вон три емкости, видишь? Мы набираем их. Мы их строим по одному миллиметру, он три фракции. Потому что иначе силку не настроишь нормально. Здесь очень большую роль играет еще воздух, количество воздуха. Что в первой, что во второй машине. В начале, когда продукт попадает в машину, а потом еще в конце, когда он выходит. Опять при помощи воздуха выдуваются щуплые, вот эти вот легкие, лё, поеженные, по погрызанные. Они как раз тоже отделяются этими машинами. Это все синхронизовано в 10 тонн в час. Смотря с какой культурой мы имеем дело. Если это пшеница жита, мы можем спокойно делать 10 тонн в час. Опять же, смотря с какой частотой э, входит наш э, продукт. Если это соя, это приблизительно около 7 тонн в час. Третья машина – это калибровщик. Как Юрий Иннадьевна сказал, э, при помощи ее мы разделяем э, на три фракции. В основном мы ее используем, это под э, сою. Мы разделяем э, сою от 5 до 6, это мелкая фракция, от 6 до 7 и 7 до 8. Для чего это делается? Милли, миллиметров, да. миллиметров, да. А для чего это делается? Чтобы любому из фермеров можно было легко настроить сиелку, чтобы он знал свою высев, ну, что он делает, с какой густотой он ну, высевает? После этой машины у нас находятся трейера, трейлерные блоки для более тонкой очистки. Если мы работаем не, не с ою, не с кукурузой, не с соей. это чисто для зерновых используется. А мы даже после мультиочистной машины можем этого не увидеть, да. А вот когда продукт попадает на эту машину, тогда четко видно, а что он отбирает. Он отбирает или самая длинненькая, или самая короткая. Это могут быть отбитые, перебитые, или там, там э какой-то бульон, рожка. Рожка, это все отделяется вот при помощи триеров очень легко. То есть это для кукурузы калибратор? Да, в основном да. А, Трейлеры для зерновых. Плюс, все ечественные машины у нас соединены одной, а, ну, а, при помощи аспирационной системы с двумя мощными циклофанами, которые находятся снаружи. Ихняя а, уникальность в том, что если вдруг какая-то даже а, легкая примесь попала в аспирационную систему, там есть специальные внутри центрофуги, которые это, это отбирают. И когда они отбирают... Они кидают эту легкую примесь э, шлезовика шлюзовик, э, в цепник, и он обратно попадает в этот цепной конверт, где у нас скапливаются все зерноотходы. Здесь же у нас три силоса накопительных, при помощи которых, почему три, при помощи которых мы можем хранить три разных фракции после калибровки. Не нужна калибровка, мы просто направляем на один из силосов и работаем дальше. Как бы, например, ну, оно наполняется в себе, один силос вырабатывает, потом следующий вырабатывает. Почему может не нужна быть калибровка? А, ну, а, например, в той же там пшенице, житие. Она не для калибруется. Нужна, может, и... А для сои нужна обязательно калибровка. Для кукурузы обязательно нужна калибровка, для фасоли нужна калибровка, а, вибростол. Вот то, что я рассказывал, уже мы берем а, с одного из силосов, да, калиброванное зерно или не кидаем а, его на вибростол обязательно. При помощи него мы отделяем а, продукцию по удельному весу. Самое легкое уходит вниз, самое тяжелое идет вверх. То есть это может быть... оно как пустое. Оно имеет мало процентов схожести, оно может быть поеженное внутри, оно может быть, ну... Короче, тот материал, который не, не подходит для семенного материала. Это делается после калибровки? Это после калибровки, да, обязательно. А вообще на... а, вообще а, лучше всего, если мы занимаемся той же соей или кукурузой, вибростол использовать обязательно после калибровки. Почему я и говорю, что многие семенные заводы, они по минимуму ставят машины. Ну, а если мы пускаем некалиброванную, например, некалиброванную сою, что мы получаем? Получается мелкая фракция пойдет вниз в отход, а крупная пойдет просто вверх и даже тоже отбитые, погрызанная, они тоже пойдут вверх, да, потому что она крупнее, тяжелее. После вибростола у нас имеется фотосепаратор предпоследнего поколения компании Сатаки. При помощи него мы уже можем отделить наш продукт а, по цвету или это вообще не продукт. А какой-то бульон, или это может быть камушки, это может быть, ну все что угодно, что попало именно такого же закаливания. Камни, камни отделитель снизу. снизу. Ну после вибростола самое тяжелое, но идет на камни отделитель. У -у -у. А, но при помощи этой машины мы эти же камушки тоже можем отделять. Все. Мы просто фиксируем нашу продукцию хорошую продукцию, то, что мы хотим иметь на выходе. Фотографируем. фотографируем. Потом мы ему кидаем те э, зерна, которые мы не хотим видеть в нашей продукции. Да? Это ну, или зараженные, или поврежденные какие-то. Мы тоже их фотографируем, фиксируем. И при помощи этих фотографий он их различает. И когда она работает, ее продукт пролетает ну, на большей скорости э, мимо инжекторов. Он просто э, видит на камеру, что это продукт пролетающий, не тот, что нам необходим на выходе. Он выстреливает при помощи форсунки и выбивает его в отход. Но прикол в том, э, в этих всех последних, э, последнего поколения машин, то что, то, что он выбил, он направляет его в отдельный лоток, в отдельный, у нас здесь бункер есть. Вот здесь он поделенный. И он еще раз его пересматривает. Так уже выбивает хороший продукт наоборот. И с него, Дима, <свят> Наша игрушка. Уже, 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 как всегда, более сжато. <свят> это то, что касается очистки, калибровки, подготовки семенного материала к обработке уже препаратами. Дальше, мы, как я рассказывал, это основная линия. Может уйти в сторону, я покажу там, дозатор сбоку есть, где мы можем выпустить его. И запустить при помощи вот этого бункера продукт, которому не, не нужна была очистка и калибровка. Сразу на протравку, протравительный узел. Пойдемте. Вот это наш протравитель Николас. А, по левую сторону у нас бункер, где мы делаем наш коктейль, как говорится. Да. И а, инсектициды, и инсициды и фунгициды мешаем. И уже это самое, а, в нем уже свой компьютер и свои веса. И здесь уже не в операторской, а здесь на месте уже забивается ну, отдельная программа в него. Вот, к примеру, мы забиваем, ну, что... Другая здесь другая аспира... аспирационная система. Э, да. не идет, общий отход. Вообще здесь линия отдельная, чтобы мы не, ну, не смогли смешать э, обработанный продукт с препаратами и с чистым продуктом, не дай бог. А, то есть его задача сначала взвесить свой продукт. Допустим, мы забиваем на 100 кг веса 500 мг нашего коктейля. Он взвесил с определенной скоростью крутится барабан, он пускает этот продукт в наш барабан, берет 500 мг жидкости и начинает впрыск. А сухое? Сухое для сухого препарата у нас отдельные бункера есть, они тоже забиваются сколько грамм нам необходимо, и он тогда выдает. И самое интересное, то что здесь можно еще делать разными порциями. К примеру, тут же 500 миллиграмм, как я сказал, нашего препарата, мы можем разбить в два, в три раза прыска. Плюс здесь специальные есть такие лопастя, которые не дают ему просто э, ну, в куче э, мешаться, ну, по барабану. А он его как волной раскручивает. Какой недостаток, у этого? недостаток? Вот он стирается после 5000, а если после 10... Вот это наша остановка, это самый большой минус, потому что потом мы останавливаемся... Да, если мы остановились, это меняется барабан, меняются накладки, а потом ему надо время для того, чтобы все это ну, высохло, потому что он на специальный клей еще садится. Да. И вот это время такое у нас начинаешь нервничать, потому что время уходит на вот эту операцию. Быстрее давай. Да. И вот это вот вот это минус. А так вообще вот этот Николас советую мне очень нравится. Вот реально хорошая машина. Вот она нас. О, еще не понял препараты он сам знает, откуда брать и в какой дозе? Или они замешаны уже? Замешаны уже там. То есть нет их уже отдельно препараты? У нас здесь находится два насоса. Мы, если по необходимости, мы можем отдельно какой-то препарат давать ему в дозировке отдельно. Вот здесь наш дозатор, при помощи которого мы можем выпустить продукцию, та, что откалиброванная почищенная, отдельно да, в бигбек. И уникальность этого дозатора в том, что тогда, когда... Сейчас, секунду. Уникальность в том, что когда мы фасуем в биг мы еще туда вставляем специальный вкладыш для того, чтобы этот продукт не замок. Когда мы вставляем этот вкладыш, этот дозатор, он его сначала раздувает внутри, чтобы расправить в биг-беге, а потом только начинает кидать уже нашу продукцию тем весом, который мы ему задали. Это протравленный? Нет, нет, это не протравленная, это, это, болванка. это после, болванка, как мы ее называем. Это после очистки, калибровки продукции, которая не идет сразу на протравку, мы выпускаем ее при это помощи этого дезатра. А потом перед протравкой мы еще раз проверяем схожесть, энергию, прежде чем травить. Ну, например, если мы осенью сделали, то до весны она прохранилась в виде болванки. Весной мы перед протравкой проверяем ее в схожесть с энергией, тогда только травим. Потому что если уже протравили, а у нее плохая энергия в схожесть, куда это делать? После обработки нашими препаратами продукт э, выходит, идет сначала на одну сушку барабанного сушка. типа. Сушка. Вторая сушка. И вторая сушка уже решетного типа. И, кстати, у этой еще сушки вестропского решетного типа еще внизу находятся специальные тены, которые немного подогревают этот воздух, чтобы теплым воздухом можно было пропустить через зерно. В этой машине тоже подбирается определенного калибра решета и диаметра, и формы. И уже, опять же, отсеивается то, что нам не нужно в семенном материале. Здесь у нас упаковочная линия, упаковочная зона. У нас здесь два специальных дозатора. Один вот этот желтый, при помощи которого мы можем наш продукт, уже обработанный препаратами, фасовать в биг-беги. С тем весом, который нам необходим, мы ему задаем. И другой дозатор, при помощи которого мы уже можем э, упаковывать э, нашу продукцию в мешки. Опять же, с определенным весом. До 150 граммов. Прикольно, это вот у нас был один из первых в Украине. Робот-укладчик. Поддоны, потом обмотка у нас автоматическая. Здесь только но здесь получается три разных э, типа робота. Первый, э, его задача это взять мешок, кинуть э, нашу продукцию с тем весом, который мы ему задали, Защить. зашить, по необходимости пришить к нему этикетку, и он дальше его направляет на второй робот. Задача, задача этого робота уже, он берет поддон, он ложит пленку на поддон, чтобы этот продукт не мог замокнуть с, снизу. Потом выкладывает в той комбинации, которую мы ему задали э, наши мешки в увязке, чтобы они не развалились, и в том количестве, которое мы ему тоже задали. Когда он закончил, этот поддон уже с нашей продукцией выезжает к третьему. Задача уже третьего положить наверх пленку и замотать это все стрейч-пленкой. Это другая наша игрушка. Оборудование тоже? Да. Это очень удобно. Во-первых, это один и тот же zip. Uh -huh. а другое то, что я понимал, что нам необходимо, поэтому я рисовал и ставил, как это я себе в голове видел. Да, вот, ну, как это надо чистить ту фасоль, да, фасоли э, есть половинка, куда ее надо будет отделять, разделять, куда кидать, это все, ну, вот оно. Чем-то похоже начало, да, нашего семенного завода. Uh, uh, те же машины, но мощнее здесь. Здесь уже выполняем мы 10 тонн в час, именно по э, крупной культуре. Уже по фасоли э, мы можем делать 10 тонн в час. Если там, можно было 7 тонн в час, здесь 10. По левую сторону, вот здесь за стеной, у нас приемный бункер, откуда поступает продукция. И точно так же она проходит через металлоотборник, попадая в машину грубой очистки. Да? Здесь уже э, задача немножко другая. Так как это а, здесь делается не семенной материал, да, здесь уже самопродукция, то нам уже а, золото самопродукция, скажем так, и надо уже сам отход убрать с нашей продукции. Поэтому у нас, к примеру, здесь уже разделение тех же самых отходов идет а, в два а, цепника, в два конвейера. Есть у нас отходы третьей категории, это те, что я вам рассказывал, кочерлишки, солома и тому подобное, то, что точно не пойдет уже в продукцию. Это направляется в бункер для зерна отходов, которые находятся снаружи, для отходов третьей категории. Это мусор. А то, что та же самая половинка, которая разделилась, это тот же продукт, просто он имеет другую цену. Мы здесь можем уже перенаправлять при помощи этих всех э -э самотеков, они находятся вместе с клапанами, мы можем их направить в внутренние бункера для, этой, э, для скопления половинки. Идет машина грубой чистки, идет мультиочистная машина, где может половинка отделяться. Мы ее отдельно накапливаем в бункерах. Мы по необходимости, если мы делаем здесь семена э, фасоли, мы калибруем этот продукт. Дальше тут просто не видно, вот один бункер находит, виден, где мы можем разделить мелкую от крупной фракции и потом пустить точно так же на дальнейшую обработку. И пойдемте дальше. Там уже поднимемся и будем смотреть уже сверху. Бункера мы ее еще чистим, потому что там попадаются оболочки, может какая-то мелкая примесь попасть а та, что ну, не нужна нам в половинке, и чтобы не засорять объем самого бункера чтобы мы туда полезный продукт кинули мы поставили эту машину специально перед этими бункерами чтобы она сначала его почистила предварительно и кинула только туда половинку но все равно эта половинка направляется потом отсюда на гравитационный стол по необходимости на полировщик потому что многие даже страны заказывают они хотят чтобы половинка матовая из вот этой полированной половинки чтобы она матовая просто выглядела, то мы тогда ее можем пустить на полировщик. Так же находится гравитационный стол. Он сверху находится для разделения, ну, для удельного веса, чтобы разделить. И то здесь самый мощный гравитационный стол компании Кимбри стоит. А это, что такое? А, это, что? это полировщики. Турецкие? Турецкие, да. Турецкие? А больше никто не делает полировщиков. И здесь их четыре штуки. Для я того, бы, чтобы я выйти. Хотел сказать, что у нас нету ничего турецкого. Оказывается, есть. Мы долго решались. Да, да, да. Это были переговоры очень долгие. А в этой комнате стоят две самые, самые дорогие, самые модные машины. Это уже третьего поколения, это единственное в Украине, Это, кстати, это тоже единственное в Украине. Это предпоследнее э, поколение, а Само, самого последнего поколения. Фотосепаратор от э, фирмы Сатаки. И его способность э, отделить э, продукцию не только по э, цвету. Он еще имеет внутри неровские камеры, которые способны э, работать как рентген. Он может органику от неорганики еще отделить. Он может убрать по стекла, камушки, плюс у него еще форме. есть, а, да, а функция такая, что он может еще разделять по размеру, по форме. Опять же, тот, такой же принцип, это кидается, ну, а, нужно продукт, и он есть распознает, нужно от ненужного. 1400 этих видов можно ему показать. А это рентген уже машина. Даже многие страны, многие клиенты, только за счет того, что у нас имеется эта машина, рентген машина, из-за этого и заказывают нашу продукцию. Ну, потому что это те, кто консервы, Хайнс там, ну, ладори и так далее, они не могут без этого. То есть, не дай бог, кто-то зубы поломает или еще что-нибудь, понимаешь. Вот Но именно это, конечно, эта машина есть, уже это отделяет ну, органику от неорганики. У нас специально есть вот, э, упаковка на мешки. Но здесь отличается эта упаковочная система, кстати, тоже итальянская MF техно тем, что мы еще сюда кое-какие вещи доставили дополнительно, так как это железо, это э, компьютер, и он может еще ошибиться в весе, а нам как бы это недопустимо, да, обманывать клиента там, ну чтоб не было, это самое, то у него еще есть специально э, проверка веса по линии мешок, когда движется. Обязательно, так как везде это все железо, не дай бог где-то гаечка, стружка, стружка даже, попала не дай бог в продукт, а это же продукты питания, то он еще сканирует каждый из мешков. И если вдруг он э, видит, он обнаружил металл внутри, он просто останавливается, дает сигнализацию, что стоп, здесь что-то есть, и тогда оператор этот мешок удаляет, ну, убирает с линии. Здесь же э, он проверяет точный вес, правильно ли дозатор определил тот вес, который мы ему задали. Если вдруг он видит ошибку, 50-100 грамм плюс-минус, эта рука просто выталкивает этот мешок с линии. И вы его здесь ставится поддон, да, естественно, здесь оператор его забирает, и обязательно перепроверяет. У нас есть вот же еще веса специально для этого. Он перепроверяет, может, ну, ну а какая-то ошибка. Домой, домой здесь а? ничего не выносится. Я. Ну, девочки уже Разошлись. Задача лаборатории проверить входящий продукт, который поступает на входе, на зараженность, на все. И на выходе. На выходе проверяется каждая тонна, каждый бигбэк, каждый поддон, который выходит, отбирается анализ, к нему присваивается номер, выбивается анализная карточка, и мы потом сортируем все это по клиенту, по контрактам, которые ему ну, соответствуют именно ему. Вот это наш склад готовой продукта. Это все экспортный продукт? Да. Да. Ну, внутри почти не работает. Почему фасоль? Ну, как, как пришла эта идея? Ну она же не самая популярная вообще э, культура в стране. Ну, в стране нет, а в мире достаточно. 250 миллионов тонн фасоли в мире потребляется. Ну вот у нас даже э, многие клиенты заказывают э, наш продукт под своим логотипом. Да? Вот тоже, да. Сейчас Юкраина, мы, вот, знаете, сегодня два контейнера отгрузили. Вот они 10 контейнеров заказали. Вот именно с таким логотипом своим. На Турции, кстати. Тут фасоль вся ваша? То есть выращенная вами? Или вы... ну, не только, но в основном. Uh -huh. Ты Вот я сейчас только развиваю это. С нормальными людьми. Чтобы они не пользовались запрещенными химикатами. Это важно. Uh -huh. Понимаешь? Да, потому что есть химикаты, которые недопустимы на пищевых продуктов. А у нас же люди дикие, ну немножко. Понимаешь, там какие-то фунгициды нельзя, карбинозим нельзя, там то нельзя, фосфорганику нельзя, еще что-то нельзя. И как только ты такое вдруг случайно купил и не поймал, то потом у тебя рекламация и куча проблем. Ну а вам нужны еще какие-то другие люди? Или вы, в принципе, справляетесь сами? Нам очень нужны. А, то есть вы заинтересованы, чтобы развивалось? Посмотри, вот этот завод может делать, ну, где-то 70 тысяч, 80 тысяч тонн продукции. И может продавать, реализовывать. Да. То есть, да. то есть ну, у вас недобор по сырью У нас уговорит. пока недобор, но мы это набираем. Угу. Это Моему не мнению. делается так быстро. Так, так что вы за счет себя не можете увеличить? Ну, я могу здесь иметь все в обороте. Ну, например, там, ну, в самом максимальном варианте 10 тысяч гектаров. Угу. Это где-то, ну, давай, 30 тысяч тонн. То есть, ну, я все это немножечко там по своим знакомым, по какой-то истории распространяю. Вот я хочу, вот тоже, Сережа, в этом году там показывает, что мелкий фермер тоже это может выращивать. Только самое главное, чтобы он не, не использовал запрещенные техника. Ну, вы же ему даете фактически технологию, я даём, так но ну, у нас же говорят, это дорого, я хочу так, mm -hmm. а я не хочу так, а мы не так краще, а оно потом никому не нужно. Понимаешь? Но вы даете, есть такая практика, что даем там семена, технологию, все остальное, ваша земля, работа, выращиваете, сдаете на нас. Да, конечно. Ну, логика ж такая же. Ну да, конечно. А конечно. есть еще куда продать фасоль кроме вас? Кроме нас, ну, есть еще А, принимают, да, в Украине? Да, То есть да. вы не единственные, кто. Не, мы не единственные, не единственные, кто экспортирует тоже. Не, и, и, и не единственные, кто экспортирует. Okay.